Есть несколько причин пойти с клубом путешествий в поход на больших парусниках. Первое – это очень красиво. Вторая – таких кораблей, как Седов и Крузенштерн, больше нет в мире, и ты тоже станешь частью их истории. А третье – люди ветра, каких не встретишь на берегу. О людях Крузенштерна я вам не раз рассказывал. Пришла пора познакомиться с экипажем Седова. Собрал нас, выскакиваем на палубу, а тут такой хлопок, бух, и как снаряд через наш косой парус, фу, пролетает, ну просто от ветра порыв ветра, бух, и как перья разлетелся парус. Да, красиво было. Добрый вечер, господа присяжные заседатели. Вербицкий Александр Евгеньевич, боцман первого грота. До того, как попал на Седов, были суровые очень времена. Работал на Крайнем Севере. Колыма, знаете, куда раньше Сталин отправлял? Вот, работал в Магадане, стрелял морзверя. Последний из магикан, как говорится. Зверобоем работал. А тут все-таки и в теплые моря заходим, в Средиземку, в Атлантику. Вот. Там я посмотрел восток, мне хотелось посмотреть запад. Вот. Я обошел Японию, Корею, Сингапур, Китай, все вдоль и поперек. Сейчас еще дадим слабину. Вот. Все, хорошо. Это все экипаж руками делал своими. Вот этот все-таки лаж, вот эти ванты. Видите, вот эти троса здоровые, толстые. Это все экипаж своими руками делал. Каждый год приходили, начинали с фока, грота, следующие. Все вот это и в мороз, и в 30 градусов они сидели наверху, ребята там и крутили. Поэтому, это говорится, тут люди работают, они душу свою вкладывают сюда. Это же не просто так. О, частица человека здесь остается. Поэтому и тянет, возвращаются всегда, хочется всегда что-то приложиться, порядок привести. Как домой приезжаешь в семью, смотришь дома, там, что себе надо, что надо сделать. Так же самое и здесь. Каждые 2-3 месяца курсанты меняются, конечно, поэтому тоже вкладываешь, хочешь, чтобы нормально, не какие-то там пришли, как говорится, это доходяги, а пришли моряки, чтобы они что-то впитали, взяли. Мы же не просто их обучаем. Хочешь и дисциплине, чтобы и работать научили, и мужчинами стали, они такие, пихни повалюсь. Через 10 лет, помню, одни, другие уже с женами, с детьми уже пришли. А вы помните? Я говорю, конечно, помню вас. Вот, такие взрослые, такие дяди порой, смотришь уже, мама, не горюй. Стоп! Крепим!